Мы своих не бросаем. А каких своих мы не бросали в Сирии? Какой русский мир мы защищали в Грузии, Абхазии? Или вся планета – это исконно русская земля? А зачем нужна планета, если там нет России, как сказал Владимир Владимирович? Сказал, но не договорил. Зачем нужна Россия, если в ней нет Путина? Коллега, давайте не забываться. А что, не вспоминать его имя в СОЕ? Он бог? Ну, в каком-то смысле. Нет, он, конечно, человек. Ну вот как один человек мог так всех запугать? Заставить миллионы засунуть язык в жопу. И кто? Маньяк с чемоданом комплексов? Ботексный параноик, который сидит в бункере, скрываясь от своего же народа. Какает в чемоданчик, пока телевизоры срут вам на голову. Закормил величием. А величие в чем? В прошлом, в котором мы живем. В настоящем, от которого страшно. В будущем, которое украли у миллионов. Швырнув целое поколение в мясорубку, намобилизировав сотни тысяч, чтобы жахнуть бомбой по детской больнице, по роддому в Мариуполе. Русская силушка – это скрепы, главных из которых – это возлюби Путина больше, чем себя, и сдохни за него. Дед хотел войти в историю, так он в нее вошел. Вперед ногами.